рассада песчанки горной имеет стелющиеся стебли и вырастает около от 10 до 15 см в высоту. Листики мелкие, ланцетовидной формы, имеют зеленоватый тон. Цветет в мае-июне обильным, белым цветением. Цветочки небольшие, звездчатые и собраны в щитковидные соцветия. Плюсы песчанки горной. Быстро растущая, обильное цветение. Не нуждается в постоянном уходе. Семена песчанки горной лучше растут на солнечных местах или в полутени на плодородной почве с добавлением песка. Используется для альпинариев или каменистых горок. Отлично смотрится вдоль дорожек или в качестве бордюра. Песчанка горная — это травянистая высотой от 25 до 30 см. Цветет растение в месяц май, июнь. Окраска цветка белой. Вы можете купить это растение в нашем интернет-магазине в всесорта.ру. У нас огромный ассортимент семян, луковиц, рассады, саженцев и крупномеров. Доставка по всей России и СНГ. Для заказа перейдите по ссылке, которая находится под этим видеороликом, в описании. Лайкайте наше видео и подписывайтесь на наш канал, чтобы раньше всех узнавать про новинки российской и зарубежной селекции.